Как давно я не стояла вот так перед камерой. В общем, сегодня 9 декабря, и мне захотелось, очень сильно захотелось вернуться к съемкам влога, потому что, пересматривая старые, мне как-то так тепло на душе становится. В общем, я хочу вернуться к съемке. Я буду стараться максимально снимать, и надеюсь, вам тоже будет интересно смотреть. В общем, будет отдельный видос про ремонт на кухне, будет отдельный видос про ремонт в спальне и в других комнатах. Сейчас я просто хочу зафиксировать вот это постремонтное офигенное состояние счастья, когда здесь осталось только все убрать и поставить на место кухонный гарнитур и обеденный стол. И именно этим мы сейчас с вами и займемся. Ну, вернее, я займусь, а вы будете смотреть. Короче, я не знаю, по какой причине, но часть видоса почему-то не записалась. За это время я сделала вот что. Сейчас просто вот оттуда вылезли лапы. Короче, я переставила мебель. Да, я очень жалею о том, что это не записалось. Конечно, тут еще надо все подвигать, но в целом мне нужно было освободить вот эту зону для того, чтобы поставить сюда обеденный стол. Вот, потому что я хочу, очень хочу, прям безумно хочу новогоднюю атмосферу и украшать всю квартиру. У меня прям горит в одном месте по этому поводу, собственно, поэтому в начале 10-го вечера я и занимаюсь уборкой. Потому что для того, чтобы украсить квартиру, нужно сначала ее убрать. На самом деле, я буду сейчас подрезать, я буду подрезать, не ногти себе, а обои, блин. Кусок ногтя отрезалась. Вообще, мой маникюр и мои длинные красивучие ногти остались где-то в прошлом, по всей видимости. Потому что с этим ремонтом я пообламывала себе просто все ногти. Даже при том, что они у меня были покрыты гелем. Вообще, влог должен был выйти еще в серии предыдущих там 4 или 3, не помню, сколько влогов было. Но по определенной причине меня что-то остановило, я не смогла его домонтировать, хотя начинала, и там, наверное, с половину смонтировано уже было на тот момент. Вот. И я решила, что я, наверное, его вообще добавлять не буду. Но снимать хочется, продолжать хочется, собственно, поэтому вы меня сейчас и видите. Даже не знаю, что еще рассказать. По-моему, я очень сильно отвыкла, хотя я там за те выпуски особо и привыкнуть-то не успела, но отвыкла уже от разговора на камеру. Я, кстати, начала более подробно вести инсту. О, моя рыбонька. Что такое? Что такое? Да что такое?
Да, вот иногда мы вот так вот купаемся. Ты чё пришел? Девочки его слезнули. Ты чего пришел сюда, скажи? Зачем? Все, помурчал, хватит, не надо пену есть, иди. Ну что, только не пойдешь. Ради красоты в квартире. Время без 20:12, я иду ночью. Я вот в сарай пришла за банкою своей. Там она, по-моему, стоит красиво. Я в пижаме новая, ё-моё. Велосипеду круто тут. И вот эти стульчики будут переделываться. Будет видео, я думаю, об этом. Что-нибудь новогоднее, но не связанное с кошмарами. А вы чего тут? Что ты в угол пошел, как бедный родственник наказанный? Поход в подвал дубль 2. Ну, я вот сегодня с помощником тут. Гриша, ты куда? Бардак тут. Гриша, ты куда? Короче, мне надо забрать вот эти стулья, я их буду ремонтировать. Гриша! И взять огурцы, помидоры, что-нибудь. Я, короче, спустилась в подвал, взяла там банка огурцов, банка помидоров. И надо вытащить вот эту доску. И это будет табуретка у меня. Там, по-моему, есть еще одна у меня табуретка, которую можно переделать. Там плохая сидушка. Я смотрю, на сарае очень-очень много досок в довольно хорошем состоянии, поэтому... Мне бы столько энергии. Сейчас будем... Рыжу, не отходи с холодильника. Будем готовить блины и болтать с вами. Я решила попробовать сделать блины на твороге. Не знаю, что из этого получится. А еще мне нужна мука, а я не знаю, где она. Так, ну, соду и крахмал я нашла. Осталось вспомнить, куда я засунула муку. Причем, как можно было забыть, куда ты поставил вот это, я не знаю. А еще я не знаю, где мои весы, потому что будем делать все на глаз. Солнышко вышло. Я так хотела, чтобы вышло солнышко, и оно вышло.
спуститесь, пожалуйста. Вообще, я когда начинала снимать, было так пасмурно. У меня было желание зажечь свечи и в такой какой-то уютной обстановке рассказать, что происходит, но вышло солнце, посветлело, и я решила, что не надо. В общем, хочу рассказать о важности отдыха, потому что последние несколько дней я засыпаю просто непонятно как. Например, вчера я уснула в 8 вечера. Это просто охренеть. Время 20 минут 9. Она уже вовсю хорька давит. И проснулась в час ночи, потому что мой организм настолько устал за предыдущую, наверное, недели 2, потому что у меня есть такой прикол, и он у меня давно, что я могу там неделями делать очень продуктивно, но потом я столько же времени буду платить за эту продуктивность, платить отдыхом, потому что в буквальном смысле у меня будет ни сил, ни желания, ничего не будет для того, чтобы сделать какие-либо дела. Поэтому важно, очень важно сохранять баланс между работой, занятием, там, спортом и отдыхом, давать себе отдыхать. Потому что если не будет отдыха, вот представьте, как мотор, который работает вот так вот постоянно 24/7 и не отдыхает, ну рано или поздно он сгорит. Так и ваш организм просто рано или поздно положит вас в кровать с какой-нибудь болячкой и скажет: тебе надо отдохнуть. В последнее время ко мне вернулись панические атаки, и вот отчасти вот это нересурсное состояние, когда ты просто лежишь и тебе не хочется ничего делать. Абсолютно нету никакого желания встать и пойти, не знаю, сделать уборку или приготовить кушать или еще что-то такое. Потому что я не даю себе отдыха как раз. Мы закончили ремонт на кухне, мы делали 2 недели, и все 2 недели мы просто ушатывались с утра до вечера, помимо того, что я тут ушатываюсь с утра до вечера, как бы мы, допустим, плитку ложили и клеили обои с Лёшей, но помимо этого здесь еще нужно было вымывать, убирать, что-то оттирать, заделывать, подклеивать, и все равно это занимало очень много времени, и мы не давали себе фактически никакого отдыха. Поэтому сейчас мой организм так себя ведет. Я это прекрасно понимаю, и сегодня половину дня я буду просто отдыхать, вот с вами ля-ля справлять. И вечером, наверное, нужно будет все тут поубирать. Уже хочется довести кухню до итогового идеала просто. Да, тут еще останется кое-что подделать, это мы будем доделывать чуть позже по ремонту. Но в целом разложить все на свои места, чтобы уже все лежало там, где оно должно лежать, и не бегать по комнатам и искать, где у меня мука лежит, где у меня бутылка с маслом лежит и так далее. Просто уже хочется, чтобы все было. И вообще я поняла, что я поймала себя на мысли, что вот предыдущие, ну пускай будет ориентировочно там с февраля месяца, когда я практически перестала брать заказы на дизайн, на маркетинговые какие-то услуги. У меня куча знаний, куча курсов, я проходила, их просто вливала в свою голову вот так вот, как из ведра. Я словила такой передоз информации. Вместо того, чтобы эту информацию применять, я пихала информацию в себя еще больше и больше.
словила передоз, и теперь я просто практически не делаю ничего. Еще из-за того, что были все вот эти переезды, ремонты, с мая месяца мы в мае переехали сюда, и с первого дня проживания в этой квартире мы начали ремонт. Мы заехали сюда, мы начали убирать и обдирать обои. И потом все это длилось очень-очень долго. Мы перекладывали стену, мы перекладывали полы, мы штукатурили, красили, что-то обдирали. Ну, короче, это огромнейшая работа. Она длится уже полгода, и уже хочется сделать какой-то перерыв. Отдельное видео про ремонт будет чуть позже. Я все-таки хочу все подытожить и все рассказать. У нас еще сейчас предстоит ремонт в коридоре, но это там, слава богу, ничего перекладывать не нужно будет. Там нужно будет только визуально привести стены в порядок и положить другой линолеум, который уже купленный, который уже все лежит. Осталось только вот так вот взять себя в руки и сделать. И я хотела это делать сегодня, но я полночи не спала, уснула в 8, проснулась в час, потом уснула под утро и проснулась в итоге в 11. И вот только-только половина третьего я как-то раскачалась, привела себя в порядок. Еще хочу немного отдохнуть. Сегодня я буду заниматься кухней, и, наверное, в скором времени будет переделка мебели, а конкретно стульев и табурета для кухни. И будет видео с коридором. Поэтому там подписаться, колокольчики, чтобы все не пропускать, да? Как там говорится у блогеров правильно, сделайте мою красную кнопочку серой, пожалуйста. Вот. И после коридора мы делаем, наверное, большой перерыв в ремонтной сфере и будем отдыхать от этого, потому что фактически у нас остается полностью переделать одну комнату. У нас двухкомнатная, в одной комнате ремонт сделан уже. Нам нужно будет сделать зал, нам нужно будет сделать ремонт в кладовке. Ну, поменять двери в кладовку. И это вот самое, на самом деле, то, что нас тормозило, то, что у нас нельзя было просто переклеить обои. Чтобы переклеить обои, нам нужно было проделать кучу всего, кучу разной работы, которую мы могли бы избежать, если бы у нас была новостройка. Но у нас не новостройка, у нас, можно сказать, старый фонд, старый жилой фонд. И поэтому нам приходилось подготавливать стены просто с нуля, вплоть до того, что у нас была какая-то зеленая штукатурка на стенах, у нас была покрашена вот так вот, какой-то масляной краской, как в подъездах старых красят. И это очень много отнимало времени и сил для того, чтобы, подготовить стены. В общем, я не знаю, что еще рассказать. Так вот. В общем, это заняло очень много времени, и я полностью забила на работу. То есть работал только Лёша, и из-за ремонта, из-за своего морального и физического состояния я не работала в плане... Я очень много времени тратила на ремонт, но не брала заказы, не работала в сфере дизайна и маркетинговых услуг. Поэтому сейчас, когда у нас уже есть ремонт в спальне, у нас почти доделана кухня, осталось немного доделать коридор, и мы делаем перерыв в ремонте, я очень хочу возвращаться к работе. Основной сферой останется веб-дизайн, но я буду также добавлять какие-то услуги, связанные с Инстаграмом и другими социальными сетями, и маркетинговые всякие услуги. Так что мне теперь заново нужно упаковать свой профиль, сделать, возможно, другое портфолио, тоже работы предстоит много, но за этим всем следите в Инстаграм. Особенно если для вас актуальны мои услуги. Я буду очень рада с вами сотрудничать, и я, в принципе, в целом открыта к предложениям, открыта к сотрудничеству.
Поэтому встретимся в Инстаграме. И до встречи в следующем влоге. Надеюсь, он выйдет скоро.